Что, друзья, это вторая часть. Можно наш закончить. Нам скучно. Я бы сыграл в игры, но мне ж надо видео снимать. У меня срок. Электричек. Видите? Если вы видите. Да, вы видите электричку. Класс. Ура. Не слышно. Так тихо, мы практически ничего не слышим. Ой. Кирилл играет бешеного козла. Покажи на камеру. Я тоже. Бешеный козел. Я тоже играю. И что? Как я говорила в прошлом ролике, мы едем с Минского моря. Я уже нажал. Я же буду нажимать на Максим, да, давай, когда я подниму папу, там платный. Какая это плата? Не стоит. Мы уже опять поехали. 200 долларов. Давай, сделай. 400 минимум. Хорошо, 400, тогда закройте. Поехали. Ставим на горочку. Каменные горка. А мы же имеем. Я вам сегодня. Скоро мы еще раз поедем уже на второй день. Я тут буду видео снимать. Может быть, поедем с Максом, с нашим другом. Только что проверяли билетики. Да, солнце начало светить. Не знаю почему, но мы только сейчас подъехали к Жданикам. Видите, вот только Жданики. А хотя уже остановка Жданик и Ждановичи уже была. Это поворот. Давай. Ребятки, напишите мне в комментариях, какое видео мне еще снимать. Кирилл Страус, смотрите. Страус, прикольно. Я бы сейчас засняла, как Кирилл играет, но я не могу перевернуть. Как вы знаете, просто у меня iPhone 7, и там ничего не переворачивается. Хотя вы не знаете. Давай отменяемся, а ты мне пока 400 пошел. Что там? Только честно. Никак. А, это уже остановка Лепёж. Там были Жданович. Я думал, что нам Иди пей. это просто кажется. Ой, простите. Я поняла, такие штучки прикольные. С кожаной головой. Я ее так всегда называю. Там большой любимый дом. Он кадр. Дом.
Простите. Это не тоже? Это, да, и то есть, да? Я думаю, почему не нажимается. Что? А я не туда нажимала. А ты еще вот здесь вот в песке. Ну да, нет. О, ты чего? И Кирилл шутит. Ну сказал, выйдем. Я вообще... Все, так мы идем. А если тоже, то поставьте лайк. Мы уже выходим. Комментарий. Да, мы выходим. Главное, мама, выходим. Давай, Россию. Где? Ворона бегает. Нет, вы не видите ворону? Надо вот так как-то делать. Вот ворона. Вы видели? Не знаю. Видео уже идет 7 минут. А? Я выключу сейчас. Чи? Ну, не маленький, я выключу сейчас. О, там еще один эффект. Вот. Мы уже отъезжаем. Ну, я смотрите его дальники. Едем мы уже довольно-таки быстренько. Не понял. Мы сейчас поворачиваем. Немножко. Совсем. Вот это. Купил сейчас. Насыпаю. Опа. Я тут зашел. Этого не пил. Знаете, какое? Вот я не чую. $100. Это ж не девушка. Надо ж такая... Не прокачивай. Что? Ну, сейчас. Так, ну, сейчас остановимся. Минск север. Да, кстати, конечно. Кирилл, нас сейчас сказали, что мы будем выходить, потому что конечная. Ну, я там не знаю. Но это не точно. Теперь Кирилл играет в какую-то машину. А в голове прохожу. Самое. Я как понимаю, то, что вам, как всегда, мои видео не нравятся, то, что вы меня не поддерживаете лайком. У меня мало подписчиков. Я очень всегда расстроена. Ребят, поддержите меня лайком. Да-да, поддержите. Еще двоечку, 8 я туда Вот. Нет, Кирилл, это еще нам еще одно слово, что там вот нарисовать маршрут, когда будем
выходите, я вам покажу. Я вам покажу. Смотри, вот видишь? Видишь, вот экран. Ты куда смотришь? Прямо перед тобой. Видишь? Значит, я ничего не потерял. Я его здесь прибавил. Минус 20%. Это вообще мелочь. Мне очень сильно скучно и скучно. Там есть полоски, что мне всегда тоже не такие. Я всегда пытаюсь как можно больше мочить волосы. Как мне. Минск север. Тренировательный состав 39, после остановки. При нажатии любых кнопок заговаривается зеленый снаружи идут широков. Закрытие Подмостика. Я пытаюсь снимать качественные и подержу. Пока ты Что я уйду? 4 раза на платье. Поесть. Нет, Илюш, там черная остановка. Ну ты катаешься, это наше. Ну, вы налоги оплачиваете, а? Вы уже безбилетник. Штраф оплачиваете. Надо Куда тебе поставить? что цветные сам по себе. Есть, которые ставят. Максим, давай. Стоит. Станции. Мы на следующий выходим. Этот... Наверное, я теперь могу снимать видео больше, большим объеме, чем... Почему мы стоим? О, поехали, ребятки. Я думал, ты когда с ботами О, Сейчас подступаешь, нам выходить. Хочу поспать. Сам очень блядь. Может быть, я ухожу. Через дорогу слышу. О, Дания. Я иди сюда. Технический очечек. Технический очечек. Да. Пацаны, короче.
для видео просто ни о чем. Давай просто на Францию, потом туда будем даже. Я попал. Ой, мотик. А это как стать? 80. Лучше можем пойти. Посмотрим туда. Давай видишь. Самый. Я знаю. Нам еще ключ. Один. Все, у меня есть. Смотри, а Максим Потому что там. Посмотрим. Миша, посмотрим. Не знаю. Стоит на пехоту. Да, уже выходит. Мы уже приехали в Минск. На ЖД вокзал. ЖД вокзал. Я вообще Леша. И Кунчик тут наш. Тут тоже. Идет тут тоже. Че, ребятки? Мама. Душа, пусти. Пусти. Мы тут находимся. Мы в вагоне номер 2. И готовим. Илюша. И Кунчик. А, и Кунчик. И Кунчик. Ну, целый день. Ик. Здравствуйте. Какие? Разыкалась. А мама, как всегда, не в теме. козлом перекусил. Улица. Так, ребята, ставьте лайки, подписывайтесь